цикле передач «Объекты спорта Ингушетии» подошла очередь физкультурно-оздоровительного комплекса, базирующегося в сельском поселении Нестеровское, основной целью которого является физическое воспитание и содействие всестороннему развитию личности посредством формирования физической культуры среди молодого поколения, а также обеспечение всех необходимых условий для укрепления здоровья всех жителей без исключения. В физкультурно-оздоровительном комплексе сельского поселения Нестеровское для посетителей имеется большой спортивный зал, где проходят занятия спортивных секций по борьбе греко-римского стиля и боксу. Работают детские секции дзюдо и смешанного единоборства. Площадь зала 400 квадратных метров. В помещении физкультурно-оздоровительного комплекса также имеются раздевалки с душевыми. С начала его работы в богатую историю сельского поселения Нестеровское была вписана еще одна яркая страница развития физической культуры и массового спорта. ФОК сельского поселения Нестеровское – это многофункциональное современное спортивное сооружение, способное ежедневно принимать более 200 разновозрастных посетителей с различными возможностями здоровья. Спортивной гордостью ФОКа является секция греко-римской борьбы, в которой занимаются свыше 100 любителей этого вида спорта различного возраста. Руководит секцией заслуженный тренер, мастер спорта Багаудин Хакиев. Его воспитанники на республиканских соревнованиях неоднократно завоевывали призовые места. ФОК у нас существует 6 лет. За это время, значит, у нас в 2016 году был подготовлен мастер спорта Магомед Дудушев. Он в этом году единственный из республики, кто СКФО выиграл среди мужчин и отобрался на Россию, боролся на России. В прошлом году Магомед Амин Бисаев выполнил мастера по молодежи и Хасан Евлоев. В этом году сейчас закончилось первенство Приволжского федерального округа, и на нем лучшим был Амриев Адлан. И он выполнил норматив мастера спорта и отобрался на Россию вместе с Бисаевым. В Иркутске в марте месяце они будут участвовать в первенстве России. Оба в составе сборной юниоров находятся, они России. Ну, в принципе, перспективные ребята, я думаю, что в этом году они проборются. Есть еще Боков по младшим юношам, Руслан, тоже покажет и даст Аллах результат. На фоне растущей популярности смешанных единоборств, у других видов, таких классических, как борьба, бокс, падает рейтинг. Что можете сказать именно о своей спортивной дисциплине, о греко-римской борьбе? Ну, есть отдельные ребята, которые конкуренцию, скажем так, тяжело им составлять среди этих, уходят, единицы буквально. А так, вы видите, у меня за спиной, это что утром, что вечером вот такой наплыв постоянно. У нас греко-римская борьба держится, по крайней мере, у нас в ФОКе наиболее многочисленная. На этот год запланировано, значит, мероприятие первенства России. Я думаю, они пройдут этот отбор, а дальше уже зависит Европа. Если получится, то это... Надеемся, по крайней мере. Хотелось бы, конечно, видеть больше детей в ФОКе. Лучше их тут видеть, чем на улице. В зале, кроме пользы, ничего плохого нет для детей. Польза огромная здесь. И хотелось бы, чтобы средства массовой информации в нашу сторону повернулись тоже. Потому что у нас результатов весьма немало, но никому это не интересно. Хотелось бы, чтобы вы обратили внимание.
Руководство администрации сельского поселения Нестеровское уделяет большое внимание развитию в селе физкультуры и спорта. Не жалеет средств для популяризации здорового образа жизни. Понимая, что здоровье – это еще и категория экономическая, ведь морально и физически здоровый человек будет лучше трудиться, принося пользу и себе, и обществу. Возможно, предоставление зала для проведения различных спортивно-массовых мероприятий, в одном из которых в прошедшем спортивном году приняли участие все желающие всех возрастных категорий. Участники показали силу воли и стремление к победе. С пользой и задором провели время, ведь главное – участие, а победители и призеры были награждены дипломами соответствующих степеней и медалями. Борьба всегда была самым популярным видом спорта, который задействует все мышцы, выстраивая гармоничное и крепкое тело. В борьбе закаляется характер, укрепляется дух, развивается трудолюбие и дисциплина. Навыки самообороны – еще один плюс таких занятий. Тем более, что этот спорт подразумевает различную степень воздействия на оппонента. Это одна из главных причин, по которой все больше родителей отдают детей в секцию борьбы. Раньше я ходил на дзюдо, но по травме я перестал ходить. Потом по настоянию отца я начал заниматься греко-римской борьбой. Занимаюсь я 2 года, и я увидел республику и грозненские соревнования. Для того, чтобы стать хорошим борцом, нужно постоянно ходить на тренировки, не пропускать, слушаться тренера. И главное, должна быть мечта. Вот моя мечта, я хочу попасть на сборную России. Чем больше с нашей республики будут ребята заниматься, тем сильнее будет наша республика. У меня есть мечта выиграть олимпийский чемпион. Мне нравится очень спорт, борьба, греко-римская борьба. Я пришел заниматься и стать олимпийским чемпионом. Я занимаюсь 2 года, я побеждал в Грозном турнире, 1 место занял, республика 1 место занял. Сейчас я готовлюсь на Россию идти. Этот спорт мне дала не только сила, еще много друзей. Секция бокса, пожалуй, самая малочисленная спортивная дисциплина, функционирующая в этом ФОКе. Но это обусловлено не падающей популярностью, а именно тем, что это наиболее жесткий вид единоборств. И те, кто наберутся храбрости им заняться, из тех и вырастут настоящие воины.
В этом спортивном комплексе к услугам поклонников здорового образа жизни предложены самые разнообразные формы досуга. Профессиональные тренеры по ударным видам спорта помогут вашим детям начать спортивную карьеру или продолжить достижения в спорте. Зона бокса оснащена необходимым оборудованием, позволяющим комплексно развиваться по всем направлениям. Но, как известно, в поединке боксеров победит не тот, кто сильнее, а тот, кто готов идти до конца. Я начал заниматься боксом, потому что это красивый, динамичный вид спорта. Я тренируюсь в этом спорте 6 лет под руководством Нашхо Анзора Нашхо. Я хочу стать чемпионом мира и победить в Олимпийских играх, и для этого я сделаю все. Немногие единоборства подходят для детей младшего возраста, и дзюдо – одно из них.
Эта спортивная дисциплина отличается мягкостью и низкой травмоопасностью, а поэтому в нее можно отдавать ребенка с 4 лет. Такое раннее начало сослужит ребенку хорошую службу. Эти занятия помогут ему научиться контактировать с коллективом, научат общаться с ровесниками и взрослыми наставниками. Маленький спортсмен научится достойно принимать поражения и ценить одержанные победы, обретет уверенность в своих силах. И таких секций дзюдо ФОК сельского поселения Нестеровская немало. Я здесь тренирую года 3 приблизительно. Численность около 30 человек. Достижение, конкуренция очень большая на сегодняшний день. Дзюдо в республике конкурентоспособно, так, развивается очень сильно. Ребята есть, которые, значит, на республиканском уровне занимали призовые места. Есть чемпион. Один у нас, Базгиев, пока один. Надеемся, будет побольше их. Международный турнир выигрывал Адам Базгиев. Значит, Хашиев Ибрагим на республике занимал призовые места. Есть младшие юноши, чемпионы, призеры есть. Евлоев Магомед, Бабхоев Хаваш есть. Картоев Абдулла, очень хорошие, способные. Пополнение идет постепенно, так как чем больше соревнований проводится, в связи с выездами ребята хотят выезжать. И вот в связи с тем, из-за этого факта численность пополняется. Вот, хотят выезжать, соревноваться, бороться. В настоящее время неплохо у нас в республике, значит, проводятся часто соревнования. Вот, мы провели на прошлой неделе, вот в этом зале провели турнир, можно, не турнир, соревнования среди 5 команд, различных команд. Алиюрт, Гамурзиева, Карца, приехали ребята. Очень хорошо отборолись. В этом зале заняли 4 первое место заняли, 5 третье место и 2 второе место заняли. Должна быть дисциплина в первую очередь. И родители должны контролировать, но, как известно, 90% зависит от самого человека, от его характера, от его настроя. Но у нас в республике именно дзюдо, это, по-моему, вид спорта номер 1. И у нас олимпийский чемпион Хасан Халмурзаев. Вот, на его примере очень много ребят посещают. Посоветовал бы дисциплинированно посещать тренировки без пропусков. А там много составляющих есть, удача, много чего. Готов принять еще ребят. У меня есть и помощник, когда с напарником работать как-то сподручнее друг другу, когда помогаем. Если переполненная секция, опять-таки, не всех охватываешь. 20-30 человек на одного тренера, этого достаточно, мне кажется. Если больше ребят, чем больше, тем лучше, конечно, можно и отобрать, но должны быть какие-то, как сказать, критерии, рамки. Есть у нас, вот как я говорил, 2-3 ученика, на которого мы рассчитываем. Выиграл международный турнир Базгиев Адам. В Донецк выезжали они в ноябре месяце. Местные жители очень были восхищены его борьбой, как он боролся. Приглашали еще раз. В этом году мы планируем выехать в Азербайджан. Если финансово получится нам с этим вопросом справиться, планируем в Азербайджан выехать. Там будет сбор будет и одновременно турнир будет. Если попадут они в тройку в Азербайджане, даже юноши, их включает в сборную Азербайджана. Это будет большой плюс. Даже если они не останутся там, для них будет какой-то рост, перспектива будет очень хороший. У каждой спортивной дисциплины, у каждой федерации, функционирующей в нашей республике, да и вообще в принципе, есть свои трудности. У кого-то они общие, у кого-то особенные. Какие у вас? Ну, трудности, они, да, как мы знаем, везде есть. Вот хотелось бы, чтобы у нас в ФОКе транспортный вопрос, вот перевозка детей, связанная с транспортом, как выделилось бы какой-нибудь трансгазель, чтобы можно было выехать туда же, в Дагестан или в близлежащие республики выезжать, потому что большие проблемы бывают. И родители не особо согласны, чтобы выезжали на попутных машинах или
В общем, хотелось бы, чтобы транспорт был выделен для ФОКа. На татами каждая ошибка – неверное движение. Ошибочная трактовка намерений соперника стоит победы. И напротив, каждая ошибка соперника может стать основой для победы. Понимание этой философии дзюдо может сослужить ребенку добрую службу в жизни, сформирует сильный, дисциплинированный и волевой характер. Мир успешных людей уже невозможно представить без спорта. Инвестиции в здоровье и красоту позволяют почувствовать вкус жизни и приобрести уверенность в себе. Посещая физкультурно-оздоровительный комплекс, каждый сможет не только привести тело в порядок, но и укрепить здоровье, поднять настроение и приобрести положительный взгляд на жизнь. ФОК – это место для новых знакомств, интересного общения и активного полноценного отдыха. До ФОКа у нас ничего не было в этом Нестеровске. После появления нашего ФОК у нас много чего изменился. По спортивном виде и так далее. Во время существования нашего ФОКа мы провели много мероприятий, республиканские соревнования и районные, дзюдо, бокс, борьба. На дальнейшем мы хотели бы провести тоже мероприятия, республиканские соревнования и районы. Мы планируемся на дальнейшее. Я точно не знаю, когда, но планируемся. Как у нас появятся на это финансы, проводить соревнования, нам не хватает чуть-чуть финансовой проблемы у нас. Общее количество детей в нашем ФОКе 488 детей, средняя посещаемость от 200 до 350 детей. Несмотря на нашем ФОКе, не самый большой ФОК в нашей республике, я хотел, чтобы больше детей ходили в нашем ФОКе и выделяли физической подготовки. ФОК حياة ФОК ودي دقيقة عشان وداقلات عشان باركل داريات الله درسوا هنيا ويورت نغ республиканский почти دقنا يقي بوش حياة ФОК باركل داريات خلصة مثلا ФОК حياة أيجاد دقش نا ويورت نا جو ناق يعني ФОК يا عشان دق بيرج دق ميتيجاش قلاش أو سبسالت أو ليند بيرج هذا ФОК حياة وبارشرة ورشرة دق بيرج حدوا أوش عند حنزي لاتش زامشة ديان ФОК يتري وبيرج ديان دق خاطة أرديان بيرج مديبين قيود نركتيجسكي بشتواجه ФОК خلرا ويورت دينا بخبا بيرحش دوا وش قضيت عقول مدي ويورت باناها باركل داريات خلي ФОК حياة شنو يدق ديها شنو